Кстати, Vivo, говорят, охуенные телефоны делаешь. Я просто слышу про Vivo, я даже не хочу вникать, потому что мне само название Vivo звучит, иначе это какой-то фен дешевый. Мне само название бренда Vivo, ну, вообще не презентабельно. Типа, какой у тебя телефон? Ну, типа, у меня iPhone, у меня Samsung, у меня Xiaomi, потому что я не такой, как все, окей, типа, ну... Но Vivo звучит как пылесос какой-то. Но при этом он мощный, он реально мощный, он там за свои деньги, он как та изощряется как угодно, лишь бы тебя удовлетворить. Ну, китайцы, вот они все такие.